сижу, вот так вот терпеливо стукаю. Это мы уже который час сидим, вот так вот стукаем. Смотри, что делать с удочкой. Глянь. Ну ты вроде как Теперь рукой. я точно поймала. Нет, рукой вообще ничего не делаю. Ну что ж. Да Посмотрим. блин. Ну что ты, вот он, как я тебя ждала. Ты какой красавчик. Закрой лунку. Сейчас Я его нырнет. поймала. Покажи мое счастливое лицо. Я это сделала наконец-то. О, боженька, спасибо тебе. А поймался-то, глянь, вообще. Смотри, легонько за кубень. Без подсечки.